Аби волосся було сильним, раніше його мили керусином, купити які можна було в господарському магазині будь-якому. А зараз для догляду за волоссям існує безліч косметичних засобів. Тож жінок більше не хвилює, яку зачіску зробити собі сьогодні. Наступний сюжет допоможе вам визначитися. Доброе утро! Сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему: що носити кожен день? Причому і хвост. Мы проведем небольшой эксперимент на девушках-близнецах и посмотрим, как на это прореагируют прохожие. Ане мы сделаем укладку, а Марии мы сделаем хвост. У Ани чистые волосы. Мы сейчас их пропитаем немножко пенкой, высушим и затем накрутим на крупные электрощипцы. Пенку мы наносим для того, чтобы укрепить волосы изнутри. Мы обязательно должны высушить волосы феном, потому что электрощипцами крутить на мокрые волосы нельзя. Волосы слегка пробрызгиваем лаком для того, чтобы завиток был более упругим. Я кручу каждую прядь по спирали, двигаясь от корней концам. Волосы мы накручиваем ярусами, начиная снизу, и потом перейдем к верхним зонам головы. Сверху у Ани у нас короткие волосы, поэтому я немножко меняю технику и накручиваю волосы от концов к корням. Если мы будем расчесывать волосы крупным гребнем, то волосы лягут такими не спадающими струйками. А если мы прочешем крупной щеткой, то можем получить даже гламурную волну. Марии в нашем эксперименте повезло немножко меньше. И сегодня мы сделаем обычный хвост, который носит большинство наших женщин. Для того, чтобы не повредить волосы, я беру резинку на основе ткани. Ну что ж, модели для эксперимента готовы. Ну, они обе прекрасны, но, конечно, каждому мужчине больше нравится, когда девушка ухожена вот по-праздничному. Вот это мне больше нравится. Мне очень нравится хвостик. Очень простенько, очень так повседневно, очень хорошо. Я думаю, чем меньше вы волосы себе портите, тем лучше. Больше хвостик нравится, конечно. С хвостиком. Этот вариант. Ну что, не ожидали такого результата опроса? А я ожидал. У среднестатистического гражданина нашей страны девушка с хвостом воспринимается в принципе как своя. А та, которая с ухоженными, уложенными волосами, как бы относится к привилегированному классу. Ну что ж, так оно и есть.